И всем привет, друзья! И сегодня мы будем играть в очередной хоррор. Называется «Метель». Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумать на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. Так, ну я думаю, мы Я пропускаем. заметил, как мои ноги Вот. Вот и начало. Нужно выбираться отсюда. Так, ну я думаю, ну, где-то минут 10 поиграю и хорош. Так, куда бить молотком? Этим. Ага. Нет, Что нет. это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Да, за 20 секунд мы Главное, еще чтобы он не поесть заметил, что успеем. я вылезал из клетки. Так, вверх. Так, погоди-ка. Он все-таки заметил, да? Ну, вроде все на месте. Да. Не скажу, что он умный сильно, но такое. Так, а откуда ключ? Это не открывается, это не открывается. Может, дверь откроется? Нет. Может, тут что-нибудь? А, вот, да. Да, прикольно. О. Так, положим. А что это? Или этим? А, наверное. А нет. Нет. А нет, вышло. Так, ладно, давайте. Так, ну и где эта дата? Так, ну давай какой-то рандомный код. Например, ну пусть будет этот.
Ну пусть будет, не знаю, 1989. Так, ну давайте валить. Выключи, забыл эту хрень. Так, уйди, уйди. Вот. Не-не-не-не-не-не-не-не. Все, успели. Так, погоди-ка. Чё, погоди-ка. Ну, вроде все на месте. Почему одна и та же фраза? Он что, других фраз не знает? Почему... вот, наконец. Сколько? 7 минут, так. А как это дверь? Погоди. Так, погоди-ка. Ну, вроде все на месте. Дверь наконец-то открылась. 209. Так, погоди-ка. Видимо, показалось.
Давайте не выключайте там. Посмотрим, что будет. Наверное, заметили. Так, погоди-ка. Кто включил панель управления? Надеюсь, теперь дверь открылась. Нет? Почему? А что я не может, ты не выключил? Так, ребят, пока я не знаю, что здесь делать. Если вы захотите, я эту игру пройду. Если не захотите, не пройду. Ладно тогда, ребят. Всем пока. Подпишись на канал. И всем пока.